Друзья, привет! Начинаю этот выпуск с очередной поправки. Я 16 декабря, то есть позавчера, сообщил вам о том, что новые видео будут выходить теперь ежедневно. И тогда я действительно думал, что это круто. Но потом я заглянул в аналитику канала, и мне стало грустно. Посмотрите на это сами. Оказывается, что я не буду вдаваться в технические подробности алгоритмов YouTube, но скажу, что слишком частая публикация роликов вредят самим роликам и всему каналу. Поэтому теперь принято решение выкладывать выпуски полноформатные раз в неделю и посреди недели разбавлять их каким-то количеством шортсов. Поэтому надеюсь на ваше понимание. В следующий раз мы встретимся в следующую пятницу. И теперь желаю вам приятного просмотра очередной серии. Еду на осмотр квартиры для клиента. У него схожие параметры поиска до 45, правда, тысяч, а так примерно то же самое, и цель примерно такая же. Что должен сказать? Сегодня у нас утро, 17 декабря. Все верно. Что выяснилось на этот момент? День прямо будет насыщенный. Вчерашний вариант, по которому я разговаривал в конце предыдущей серии, очень сомнительный. В принципе, мне Фарид из Ремакса уже дал исчерпывающий ответ. Вот я сейчас его вставляю на экран. И также вставляю ответ чата GPT. Это критически важный вопрос, и ты правильно насторожился. Здесь уже не серые зоны, а красная юридическая зона. Разберем по слоям и без самоуспокоения. 1. Что означает отсутствие финал де обра спустя 15 лет? Финал де обра – это не формальность. Это акт муниципалитета, который подтверждает, что здание построено в соответствии с разрешением, соблюдены нормы безопасности. Объект может быть введен в эксплуатацию. На его основе можно оформить propiedad horizontal и escrituras. Если 15 лет после окончания строительства финал де обра нет, это почти всегда означает одно из трех, или комбинацию. Существенные нарушения проекта. Лишние этажи, отклонения от плана, нарушение ФОДФОС, пожарка, эвакуация и так далее. 2. Юридический конфликт застройщика. Банкротство, суды, долги, аресты, неурегулированные налоги. 3. Невозможность узаконить задним числом. Муниципалитет просто не выдает финал при текущем статусе. Важно, если за 15 лет это не решено, вероятность, что решится, низкая. Derecho real versus derecho personal. Ключевая ловушка. Риэлтор из Remax все объяснил абсолютно корректно, и это редкость. Derecho real. Что тебе нужно? Это эскритура, propiedad horizontal, ипотека возможна, защита от третьих лиц, четкая идентификация объекта. Derecho personal. Что здесь предлагают? Это boleto de compra-venta, cesión de derechos, отношения человек-человек, а не человек-недвижимость. Фактически ты покупаешь обещание, а не недвижимость. 3. Что ты реально не сможешь сделать с таким объектом? Если ты входишь через cesión de boleto, нельзя оформить эскритура, нельзя заложить, нельзя продать нормальному покупателю, нельзя продать через банк, нельзя передать по наследству нормально, нельзя использовать как чистый актив при разводе. Проблемы при легализации доходов. При конфликте только суд. Да, сдавать обычно можно, но ты становишься арендатором с правом в глазах государства, а не собственником. 4. Почему такие объекты дешевле? И почему это невыгодная сделка? Цена ниже, потому что рынок уже заложил риск. Круг покупателей очень узкий. Ликвидность почти нулевая. Это актив для людей с черным кэшем, без планов перепродажи, готовых доживать в объекте. Ты не из этой категории. Номер 5. Самый опасный момент, о котором редко говорят. Если у застройщика есть долги, есть судебные процессы, есть незакрытые обязательства, то в худшем сценарии здание могут признать непригодным или потребовать доработки за счет собственников, или заморозить любые операции навсегда. И ты ничего не сможешь сделать, потому что у тебя нет derecho real. Поэтому, посмотрим на завтра, на четверг. Предлагают договориться на осмотр. У нас до этого времени как раз еще есть варианты. И вот они. Дом, который за 22 тысячи. Мне по нему сбросили видео. Вот оно, я сейчас вставляю. И предложили на завтра, на 3 часа дня тоже осмотр. С возможностью резервирования, если что. И уточнили, что он сдан не просто там до апреля 26-го, а до самого конца апреля, то есть до 30 апреля 26 года. То есть это еще 4 месяца нужно будет где-то тусоваться. Я посчитал потерянную выгоду от сдачи возможной, даже если я буду комнату там сдавать. Это каких-нибудь, например, $250 в месяц. Это уже 1000 выходит. И если я буду
еще это время сам где-то снимать, ну, например, даже койку в хостеле за каких-нибудь, не знаю, $150 в месяц, то это суммарно получится типа 1600. Площадь там 26 квадратов, достаточно узенькая и тесненькая, внизу там уже сильно не развернешься. А насчет крыши, да, есть вариант делать просто, чтобы спальни были наверху, например, сделать там 2-3 спальни и один общий санузел наверху, ну и внизу оставить как, наверное, такой общий холл в перспективе, чтобы это могло стать чем-то вроде хостела или таких апартаментов. То есть посмотрим, упускать не будем, но тоже без особого желания. В то же время Фарид ответил, что на 25 тысяч на мое предложение по квартире на 11 этаже вряд ли согласятся. Давай типа предложим что-то более реалистичное. Ну и как я предполагал, 28 это сумма, вокруг которой уже готовы вести переговоры. Я все-таки склонен попробовать еще немножко снизить, хотя бы до 27. И что еще у нас из вариантов остается? Пока что все. Сайты сегодня я обновить еще не успел. И вот почему. Понедельник и вторник, то есть вчера и позавчера, у меня помимо моего поиска для меня была еще работа. Вот как раз для клиента мы подбираем похожую квартиру, только по большей площадью и лимитом цены. И плюс у меня есть еще одна квартира, которую я администрирую от аргентинского собственника. Он сдает ее в аренду. Там сейчас живет русский арендатор. И эта квартира достаточно не новая. Здание само по себе не новое. И там были проблемы не так давно с протечкой слива в душе. В результате я отправил русскоязычного мастера, который все отремонтировал за счет хозяина квартиры, которую я администрирую. И сейчас, что интересно, проблема якобы вернулась, но по факту это уже совсем другая проблема, потому что на этом видео, посмотрите, там влажность уже не в том месте внизу слива, а по периметру. И в результате моих наводящих вопросов выяснилось, что эта влажность появляется после сильных дождей. Снова к вопросу о том, что не для всех аргентинцев очевидно, что вода течет сверху вниз, и что нужно правильно и хорошо делать дренажи. Каким образом вода в здании, которое имеет 3 там, или 4 этажа, попадает на крышу, на потолок точнее, самого нижнего этажа, для меня пока загадка. Нужно будет, я уже договорился, чтобы этот же русскоязычный мастер Александр приехал, снова снял этот гипсокартон на потолке и провел полную ревизию. Но штука в том, что симптом будет плавающий, и сейчас мы сможем оценить разве что следы этой проблемы. Потому что сейчас, например, как вы видите, светит солнышко, и там будет, скорее всего, сухо. Это нужно или ехать прямо, когда дождь идет, и видеть, откуда течет или сочится вода, или сейчас, если ехать, то проводить прям глубочайшую инспекцию. Вот такие интересные штуки, и это я тоже хочу вам показать, потому что, ну а представьте, вот кто-то купит квартиру такую себе, будет сдавать ее в аренду и при этом тратиться на постоянные ремонты, если в здании что-то сделано криво и косо. И да, маленький момент. В прошлой серии я показал, как ищу квартиры, но это поиск на сайтах общедоступных. И я забыл упомянуть, что я уже давненько, года 2, наверное, или больше, создал группу, 3, наверное, года, создал группу в WhatsApp, куда добавляю всех риэлторов, с которыми пересекался когда-либо. И в эту группу я размещаю все запросы от моих клиентов, ну и свои тоже. И мне в ответ поступают предложения, которые, например, появились у риэлтора, но еще не были размещены на сайтах.
Таким образом, у моих клиентов появляется преимущество первыми получить и оценить какой-то вариант. Ну что ж, вот я прибыл на место. Это Авенида Колон. И вот это здание. Агустин, это риэлтор, сказал, что окна выходят во двор, то есть там должно быть довольно тихо. Ну, сейчас дождемся его и моего клиента и заглянем внутрь. Да, я еще забыл сказать про вариант, который мне стал вдруг сильно интересен, потому что я поперелистывал фотки. Во-первых, в самый первый день осмотра, еще 8 декабря, я ездил туда, в этот район, это ГУМС, и тогда я нашел объявление на сайте Зона Проб, и оно было от иммобилиарии, то есть от агентства, которое называется Прага. И с ними я раньше работал. И у меня в списке, я себе в Телеграм, в заметке, короче, добавил список тех вариантов, и он так и остался там. А потом этот вариант я нашел дороже. То есть первоначальная цена была заявлена 27 тысяч на Зонопропе, а уже на другом сайте, наверное, на Аргенпроп, я нашел за 29 500. Я подумал, что цена подросла необоснованно, и фоток стало почему-то меньше. Но потом я снова нашел его, и вот сегодня еще буду дозваниваться до этого агента. И хочу поехать посмотреть, потому что у меня возникла идея, кроме того, чтобы перенести вход в санузел с кухни в прихожую, сделать также входы в спальню не из столовой зоны, а из патио, потому что там и так проход есть. Это будет максимально рациональное использование площади, и тогда спальню можно будет разделить на 2, а то и может даже на 3. Ну, например, можно на 2 больших, в одной из которых будет стоять, например, 4 двухъярусных кровати, если там делать уже некое подобие хостела. И цена 27, если мы до 25 сторгуем, будет прям хорошо. Место все же тоже интересно. Пришел Агустин, и сейчас мы с ним. Una chica de limpieza Ага. que siempre está a la mañana. Bueno. ¿Podrías contar algo sobre este departamento, sobre los dueños y esta historia del edificio? Mira, aquí está en primer piso y tiene balcón interno, o sea que no es ruidoso. Y si se corta la luz, uno puede usar la escalera y tiene un piso bajo. ¿No? Ajá, bueno. El bebé está muy cerca de la avenida Colón. Sí. Y no hay tantos ruidos de Avenida Colón. Está muy cerca de la Colón, pero el bebé está en interno. Ajá. Tiene un edificio grande, una buena casa. Entonces, Bueno, ahora vamos a ver. Так, Агустин сказал, что если в здании вдруг пропадает свет, то легкий доступ вот по лестнице, и мы попадаем в квартиру из лифта. Что мы имеем? Кухня здесь не ограничена никакими стенами. Y termotanque frena. Ага, новый термотанк и новая газовая плита. Здесь место для стиралки. Bueno. Вот здесь спрятан санузел. При желании можно полноразмерную ванну сюда засунуть. И сейчас мы посмотрим. Este es un dormitorio. Es interno, entonces era una casa, ¿viste? Hay que ver la zona guardada en ese Bastante silencioso. Ah, ¿ves? Es que está cerca de la Colón y no hay ruido, no hay edificio. Смотрите, вот это видна Авенида Колон. Но прикол в том, что здесь не шумно. Здесь довольно тихо, потому что здания отражают звук, который там внизу от улицы, и он улетает весь в ту сторону. Здесь реально тихо. Интересно. То есть из спальни окна выходят на внутренний двор. Есть газовый настенный обогреватель. Este es tiro balanceado. ¿Gas natural tiro balanceado o no? No. Ah, entonces salen. Como que hacer una renta grande no hay problema, pero si fuera un dormitorio. Так, ну и вот. Tiene repisas de ventilación aquí cerca. Ага. Bueno, para eso. Короче, это вот на нижнем этаже у соседей такое патио. Слушайте, вот вообще прикол. Вот она, Авенида Колон, но ее вообще не слышно. Как так? Физика? Балкончик маленький, но здесь можно поставить, не знаю, столики. Только вы видите, пыль будет собираться. И все же вариант клиенту понравился не особо, потому что внизу там есть патио,
соседей, которые внизу живут. И там 2 семьи, 2 патио. Соответственно, они могут совершенно в разное время устраивать там пати, шуметь. Аргентинцы любят хорошо шуметь, хорошо проводить время, громко, весело. А ему это не хотелось бы иметь на той стороне, куда выходит окно его спальни. Поэтому ищем дальше. Ну что, друзья, муки выбора, да? У меня в фаворитах оставались на текущий момент 3 варианта. Это квартира, которую я смотрел на 2-й или 3-й день с Фаридом на 11 этаже с прекрасным видом, который мне сильно запал в душу, как, наверное, человеку романтического склада характера. И я увидел там, ну, реально такие перспективы, что там можно сделать, как это можно выставить, как это будет очень инстаграмно. Вот. Потом вариант домика этого маленького, который освободится только к началу мая. И этот вариант по этой причине не слишком интересен. И еще один вариант, о котором я говорил, но я узнал, что он тоже с текущей арендой, которая освободится еще только через 1,5 года. То есть он сразу же отметается. Ну и все. И сегодня я уже Фариду внес предложение, немножко применив свой пресловутый белорусский колхозный нахрап. Это такая, знаете, ядреная наглость. И сказав, что все-таки давай 27, и хоть сегодня могу резервировать. На что он ответил, что я могу предложить, говорит, хозяевам 27, но вижу 3 варианта. Первое, они отклонят, сделав встречное предложение выше. Второе, они примут. И третье, они отклонят полностью. Говорит, если ты хочешь, мы можем твое предложение смазать дополнением в виде того, что расходы по оплате эскритуры ты возьмешь на себя. К вопросу эскритурирования вообще я хотел вернуться позже, как раз уже ближе к делу, и рассказать, какие вообще типы эскритур бывают, где вы можете очень сильно наступить на грабли. И также я хочу снять еще отдельный выпуск интервью с ребятами, которые наступили на такие грабли. Они вам подробно расскажут, почему так делать не надо, каких ошибок повторять нельзя. Так вот, фишка в том, что для квартиры с такой стоимостью, если ее заявлять у нотариуса прям вот такую официально в договоре купли-продажи, то там эскритура будет стоить порядка $2000. Соответственно, если обычно она делится либо 50/50, либо 70/30 с покупателем и продавцом, то когда я возьму все расходы на себя, это уже будет, ну, эквивалент той суммы, которую я сторговал. То есть пропадает всякий смысл. Поэтому жду сейчас от Фарида ответ на мой вопрос. Если мы сойдемся на 27 500 и эскритуру разделим пополам. И при этом, что сегодня я прям готов резервировать. Так что посмотрим. И должен признаться, что сайты я так пока еще не обновил и не посмотрел, появились ли новые варианты. Но пока жду его ответа, я могу это сделать, потому что пока задаток я никакой нигде не оставил. И можно еще в последний момент увильнуть от судьбы, которую сам себе готовишь, как это было с покупкой машины когда-то. Заканчивается день 17 декабря. Что мы имеем в результате? Был момент, когда я уже почти подумал, что все, что сериал можно завершать, потому что вариант, который на крыше, который так сильно мне понравился, я уже прям готов был его зарезервировать. И, возможно, я переборщил со своей колхозной наглостью. Нужно еще поучиться дипломатии и
правильному, корректному общению с аргентинцами. Вполне возможно, я мог обидеть Фарида своим предложением снизить его процент гонорара. И он перестал мне отвечать. Он сказал, ну, тогда поищи через прямых владельцев где-нибудь на Фейсбуке. Тогда ты сможешь сэкономить. Правда, позже, когда я стал ему писать, что да не, нормально, все, можем продолжать с тобой, он не отвечал. И позже написала его коллега, сказав, что Фарид попросил со мной сконтактировать. Ну и она, в общем, предложила продолжить с ней по этому варианту. Но пока я ждал, я стал другие рассматривать, чувствуя, что, может быть, знаете, сама судьба меня немножко отговаривает. И, может быть, так и есть действительно. Потому что, если подумать, тот вариант, там на самом деле крытой площади 27 квадратных метров всего лишь. Очень мало. Не сделаешь ты там, чтобы было просторно и удобно внутри. Ну, можно брать, конечно, террасой. Однако надо учитывать, что это скорее подойдет под формат аренды посуточной, которая, в свою очередь, предполагает очень много участия со стороны хозяина. Ну, либо со стороны кого-то, кто администрирует. Заселение, выселение, уборки, какие-то поломки, отзывы. Короче, все вот это. Я еще ни разу не работал ни с Booking, ни с Airbnb. Там же есть еще и всякие TripAdvisor и куча других агрегаторов. Сам Google предлагает эту систему на картах. И, в принципе, попробовать можно было бы, но оно немножечко расходится с моим планом все-таки начать производство мобильных домиков у себя на участке. И это я хотел сделать следующим шагом. Вот в чем дело. А это должно было бы быть то, чем я сейчас занимаюсь. Покупкой какого-то жилья, пусть и недорого, но с перспективой сдавать это скорее не посуточно, а хотя бы помесячно. В Аргентине действуют, допустим, помесячные контракты, которые могут там, до 3 месяцев, там, до 6, как договоришься, но обычно от 1 до 3 месяцев такие контракты. И это меблированное жилье, то есть я бы туда поставил мебель, технику какую-то. Либо еще более пассивный вариант – это сдача вообще на долгосрок. Такое жилье сдается пустым, без мебели и без техники. Мне прислали видео, кстати, другого варианта, вот о котором я сейчас, собственно, хотел рассказать, который я смотрел, но по тем фотографиям, которые я видел, хоть там и указано крытая площадь 45 квадратов для квартиры с одной отдельной спальней, но там достаточно просторно, есть балкон, находится на Авениде Колон, чуть подальше, в районе Альберди, то есть подальше от центра. И это может быть спрос либо со стороны студентов, либо со стороны каких-то семей. Да, там цены будут пониже, но и более пассивный, стабильный доход. Можно контракт на 2 года заключать, скажем, с минимумом вложений. И не переживать, что тебе там сломают технику твою, порвут мебель и все такое. И что мы имеем? На завтра я договорился на 2 осмотра. В 11:30 утра поеду смотреть вот этот вариант на Авениде Колон вживую. Там не совсем понятно, есть ли там газ. Вроде как краники видны, но на фотках почему-то электродуховка и электроплита. И другой вариант — это вот зелененький домик за 22. Он, конечно, крошечный, но, по крайней мере, если первый вариант стоит 32 тысячи, и там можно не делать ничего, пусть я сторгую, а потом заплачу комиссию риэлтора и оплачу эскритуру, это мне обойдется около 30 или 31, то у меня, по сути, ничего не останется. И это еще нужно будет искать, кому бы сдать, до тех пор, пока не начнет доход приносить. А вот вариант, который зеленый домик, если его взять за 20,
у меня еще десятка останется. Сейчас он с арендатором, который платит 200 тысяч песо в месяц, ну и пусть он что-то платит, да? Из сомнительных фактов это то, что там в этом же здании находится студия звукозаписи. И барабаны, которые были слышны на первом видео, это оттуда. Так что еще неизвестно, каково там будет житься. Тоже интересный вопрос. Но, по крайней мере, если рассматривать это для каких-нибудь помеченных туристов или, чем черт не шутит, тоже может быть посуточных, но в формате каком-нибудь там типа хостела или найти кого-то на администрирование, то у меня еще осталось бы десятка на то, чтобы попробовать замутить проект по производству этих мобильных домиков. Вот, короче, такие мысли. Пока сам не могу определиться, это муки выбора, что называется. Надеюсь переспать с этими мыслями, к утру проснуться уже с каким-то более очевидным решением. Ну и плюс сейчас, за время прогулки, еще попрокручиваю, с разных сторон пооцениваю. И надеюсь, что к чему-то да приду. Так что до скорого. Пока.